Keychron K17 Pro — это не просто клавиатура, а произведение искусства. Это ультратонкая беспроводная механическая клавиатура с 96% раскладкой и низкопрофильными переключателями Gateron, сочетает в себе стильный дизайн, функциональность и передовые технологии. Подключайтесь к 3 устройствам одновременно по Bluetooth 5.1 и плавно переключайтесь между ними. Клавиатура поддерживает полную совместимость Mac или Windows. Проводное подключение через USB Type-C с частотой опроса 1000 Гц для надежной связи без задержек. Инновационные низкопрофильные переключатели Gateron на 31% тоньше обычных, делая K17 Pro одной из самых тонких беспроводных механических клавиатур в мире. Но при этом клавиатура сохраняет тактильный отклик и высокую производительность. Открытая прошивка QMK дает вам бесконечные возможности для настройки клавиш, макросов и ярлыков, а удобное веб-приложение Keychron Launcher упрощает процесс настройки каждой клавиши. А программное обеспечение VIA совместимо с macOS, Windows и Linux. Не стоит забывать, что для большего удобства клавиатура имеет стандартную белую подсветку с разными эффектами. В целом можно с уверенностью сказать, что Keychron K17 Pro — это идеальный выбор для тех, кто ищет стильную, функциональную и настраиваемую клавиатуру. Она отлично подходит как для профессиональной работы, так и для повседневного использования. А приобрести данную клавиатуру по самой оптимальной цене вы можете в интернет-магазине NemoKeyZ.